Приграничная зона. Молебен на благословение воинов и служение на границе. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Пресвятая Богородица, спаси нас. И Святая Богородица, спаси нас. Святитель Отче Николая, моли Бога о нас. Святитель Отче Николая, моли Бога о нас. Святые апостолы Андрея, моли Бога о нас. Святые апостолы Андрея, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.